качестве доказательной базы, смотрите, вот здесь, в этом окне, у меня был открыт диспетчер задач, который показывает степень загрузки процессора. Вот смотрите, у нас сейчас потребление 25 Вт, для современного ноутбука это достаточно много. Открываем. Смотрите, вот у нас была загрузка 17%. Но вредоносная программа, видимо... я кадр не сделал. Ну ладно, вредоносная программа, видимо, видит, что мы открыли диспетчер устройств задач и на что-то напрягает. И смотрите. Ой. И все в порядке. Если его так оставить на какое-то длительное время, то вот эта вот программа закроется, ну, чтобы не висело отображение. И, в принципе, все. За счет сторонней программы, а не диспетчера задач, удалось увидеть этот замечательный процесс. Вот у нас растет потреб, ноутбук стоит абсолютно в простое, и вот наш график. Видите, да? В простой ноутбук не может в среднем тратить ресурсов больше, чем, ну, не знаю, до 10-15%, в зависимости от древности машины. Учитывая, что у вас абсолютно новый ноутбук, то вот мы видим, что ноутбук сам без какого-либо разрешения использует ресурсы вашего процессора. То есть вот это так происходит.